Так, дорогие друзья, всем привет! Вот такая вот у меня проблемка. Крепеж стабилизатора поперечной устойчивости задней на Mitsubishi Pajero. Когда лазил по горкам, в общем, его выгибает, он аж так прямой становится, и потом начинает стучать сильно. В общем, взяли мы полосу 4 миллиметра толщиной. Шириной она была 35, мы сделали 30 по ширине от этой втулки разрезной. То есть подогнули, подогнали, подварили. Вот так вот будем ставить теперь. Тут еще фишка в том, что вот это ухо короткое. Начинает ее постоянно вырывать, выгибать. То есть, ну и сама пластина, посмотрите, тоненькая очень. Здесь 4 миллиметра. Поставим и будем радоваться, кататься довольные.